Если у вас заскрипела дверь, есть очень хороший способ один для того, чтобы ваши фиксаторы прожили долгую и счастливую жизнь. Не спеши засовывать сюда смазки, есть выход. Теперь нам надо вот эту вот планочку взять и очистить водичкой, там, обезжиривающим каким-нибудь. Ну, короче, отмыть вот эту планочку, фиксатор этот. Берем тряпочку и вытираем всю смазку, которая здесь была. Желательно удалить ее всю, особенно если были какие-нибудь раньше запиханы сюда какие-нибудь солидолы. Их надо обязательно полностью удалить. Когда все вычистили, теперь берем вот это наше мыло. Берем обычное мыло и замачиваем, чтобы оно немножко разбухло. Мыло у нас принимало ванну минут 10. Теперь берем его и вот так вот, вот это вот все у нас тут что растаяло. Вот так вот собираем и куда-то в какую-нибудь тару откладываем. В данном случае вот такая вот крышечка. Так вот. Много там, в принципе, не надо, чуть-чуть вот так вот. И все. Теперь идем к машине. И вот сюда вот ее намазываем, наносим. Сюда сверху, снизу. Почему именно мыло? Потому что оно сейчас высохнет, влага с нее выпарится, и она будет скользкой. И к ней не будет прилипать пыль, тем самым не будет образовываться подобие наждачки, и эта штука прослужит очень долго. Ну, теперь надо открыть, закрыть несколько раз. И в отличие от смазки различных, там силикона или еще что-нибудь, что люди обычно пихают, она будет держать фиксацию на месте, не будет она никуда уходить. Да, если намажете солидолом, то фиксация пропадет, дверь не будет держаться. Ну, вот так вот намазюкиваем. Ну, все, сейчас надо, чтобы оно высохло. И все будет окей работать. Все. Сейчас подождем чуть-чуть, пока это все высохнет. И будет все good. В общем, почему не надо смазывать смазкой? Потому что к смазке прилипает грязь, и она работает как наждачная бумага, стирает всю эту систему. Так что вот так вот мылом намазали, и все будет офигительно у вас. Будет работать как новое.